Зима, конечно, в этом году на удивление сложная, морозная, снежная, постоянные вот такие вот катаклизмы, которые происходят у нас. Это и сильные морозы, это то плюсовая температура, таяние снега, дожди и опять резкое понижение температуры. Но я хочу сказать, что на э, работе таких предприятий, как теплокоммунэнерго, предприятия Комсервис, которые обеспечивают бесперебойную подачу тепла нашим жителям. Пока что на сегодняшний день это не сказалось никаким образом. Хорошо у нас сработало предприятие по ВКХ, хорошо сработало предприятие Комсервис. Немножко 93% у нас расчеты по энерго. И, к сожалению, это общий показатель, около 68% у нас расчеты за газ. Водоканал только летом у нас страдает, когда воды нет. Теплосеть работает на совесть. Комсервис, ну, сами видите, Дороги у нас шикарные. Кататься можно без коньков. Так вроде бы ничего, а так хотелось бы, конечно, получше. Ну, вода есть, свет есть. Пока не жалуемся.